Добрый день, друзья и гости моего канала. Вы на канале «Сильнейшие заговоры предков». С вами, как всегда, Людмила. Друзья, спасибо, что вы со мной. Наши предки с давних времен наблюдали за птицами и считали, что птицы подают человеку знак свыше. Птица, стуча в окно или залетая в окно также, делает это не случайно, а предупреждает и оповещает человека о хорошем или плохом, но смотря какая птица стучит или залетает в окно. Но это бывает очень редко. Народные приметы говорят, как правильно поступить в данной ситуации. Многие с самого детства помнят, что если птица постучала в окно, то это очень плохой знак. Но также птица, стуча в окно, может принести и хорошую добрую весть, смотря какая птица постучала в окно. Наши предки верили, что синица, постучавшись в окно, приносит счастье, и поэтому синицу с давних времен приманивали кормом наши предки. И люди также сейчас приманивают. Если в окно постучится ласточка, это хорошая весть. Говорится о том, что готовьтесь к радостным новостям. Когда стриж постучится в окно, ждите пополнения в семье. Если голубь вдруг постучался в окно, это душа покойного предка прилетела с нами повидаться. Если постучала синица или скворец, ждите радостных перемен и сюрпризов. А если синица или скворец залетели к вам в окно, то вам везение и удача будет целый год. Если птица вдруг ударилась об окно и сразу улетела, это предупреждение о чем-то необычном. Для незамужней девушки это знак к замужеству быстрому. А какие птицы приносят несчастье или предвещают беду? Наши предки считали, что предвестниками печальных событий или смерти это птицы. Черный ворон, ворона черная, кукушка, сойка и сова, а также черные дрозды. Эти птицы считаются предвестниками смерти и посланниками потустороннего мира. Если одна из этих птиц кружится над головой человека, над домом или села на крышу дома, а также села на балкон, это известие о близкой смерти одного из членов семьи этой. Так что как надо защитить себя от смертельной беды? Если одна из этих птиц прилетела к дому или летает и кричит над домом, над человеком, то это очень плохой знак. Наши предки верили, что дух умершего пришел забрать человека из этой семьи. Как уберечь себя от смертельной беды? Сразу увидев, когда над вашей головой или над вашим домом летают предвестники смерти, надо перекреститься 3 раза и сразу сказать: «Господи, спаси и сохрани от смертельной беды меня и мою семью. Господи, прошу, сохрани и защити». И 3 раза перекреститься. Затем самый младший из семьи должен взять из дома мелочь, пойти на пеший перекресток, там, где машины не ездят, а ходят только люди. И эту мелочь надо бросить от себя и сказать: «Откуп возьми и к нам в дом никогда не приходи». И сразу надо идти домой. По дороге ни с кем нельзя разговаривать. До самого дома. 3 дня никому ничего нельзя давать из своего дома. Придя домой, надо зажечь свечу церковную, прочесть молитву «Отче наш» и после этого подождать, пока свеча прогорит до конца. Друзья, на этом я прощаюсь с вами. Будьте здоровы всегда.